Казахстан погряз в синтетических наркотиках. Меня зовут Хасанаев Ануар, 25 лет отработал в органах КМБ. Это не просто слова, сейчас происходит национальное бедствие, по моему мнению, просто это угроза национальной безопасности. Почему я решил донести это до общественности? Потому что, по моему мнению, сейчас в свете последних событий, в свете политических событий, просто этой проблемой сейчас никто не занимается. Я изучал этот вопрос и понял, что раньше, если это было комитет по борьбе с наркобизнесом, сейчас я не знаю, какие службы занимаются. По моему мнению, этим должен заниматься одна служба. От этого, так скажем, от этой беды не застрахованы ни президенты, ни министры, ни бизнесмены, ни простые, как говорится, граждане. Эта беда может коснуться любого и каждого. Я просто считаю, что уже просто мы теряем целое поколение. Комитет национальной безопасности активно, так скажем, борется с этим тоже, задерживает большие, так скажем, партии, выявляет нарколаборатории, то есть этого мало. Я объясню, почему этого мало. Что сейчас проводится, так скажем, со стороны, я не знаю, там, акиматов, местных госорганов. Максимум, что мы видим, какие-то билборды там, что я против наркотиков и все. Я просто расскажу историю своей жизни, которая возымела, так скажем, колоссальный эффект на меня. То есть такой, это был где-то, наверное, 87 или 86 год, я точно не помню, где-то начальные классы, 4-5 класс. Значит, зашли в школу, директор школы в класс, то есть завуч. Нас всех чуть ли не насильно подняли, как быстро-быстро собираемся в актовом зале, зашли, были какие-то люди там. Я так понял, что это медицинские работники. Нам включают фильм на 30-40 минут. Представляете, дети показывают, человек лежит, у него лоб, показывают его гнойные раны, он мучается. И весь фильм показывает вред наркотиков. К чему это приводит, каким заболеваниям, чего можно ожидать детям. То есть, когда я посмотрел этот фильм, для меня это шок был. После этого, так скажем, я просто обходил вообще этих наркоманов. Просто, возможно, это не только мне помогло, всем присутствующим в зале. Я не понимаю, почему сейчас не снимаются, не показываются такие фильмы. Вред и пагубное влияние этих химий. Сейчас, общаясь с ребятами, мне рассказывают такие вещи, вот этот мефедрон, меф, который